Я Виталий Пасевич, и сейчас я поделюсь опытом, как научиться делать костер. Костер – это вилли с выжатым сцеплением в точке баланса. Костер можно делать в разных позициях, но чтобы трюк был зрелищным, обязательно должны быть высокая скорость и отсечка. Перед тем, как тренировать костер, необходимо стабильно и уверенно освоить вилли на разной скорости. Об этом смотрите видео на канале Stantex.ru. Начинать тренировать костер лучше в движении на заднем колесе. Старайтесь сделать одну глубокую затяжку в 12 часов и, не выжимая сцепления без подгазовки, проехать как можно дольше. При этом работать тормозом нужно не кликами, а притравливанием, чтобы мотоцикл не сделал скрейп или резко не опустился на переднее колесо. Когда будет стабильно получаться прокат без подгазовки, можно начинать выжимать сцепление. В момент выжима необходимо закрыть газ. Будьте готовы к резкому опусканию мотоцикла, потому что при выжиме сцепления исчезает тяга на заднем колесе, и точка баланса смещается выше. Точка баланса в костере выше, чем точка баланса без выжатого сцепления. Из-за отсутствия тяги на колесе работа тормозом в костере должна быть значительно тоньше. Когда появится стабильный костер в движении на заднем колесе, нужно начинать работать над длиной проката. Для этого нужна высокая скорость в момент исполнения костера. Набирать скорость нужно с места или маленькой скорости. При этом желательно сделать небольшую подкидку переднего колеса, чтобы контролируемо выйти в вилли. Если подкидка получилась избыточная, можно дождаться, пока колесо немного опустится перед динамичным разгоном. Из-за динамичного разгона выжимать сцепление и закрывать газ приходится задолго до точки баланса, потому что мотоцикл по инерции сам залетит в 12 часов. Чем выше скорость, тем раньше надо выжимать сцепление. Сцепление выжимается строго один раз и полностью. В этот момент часто преждевременно выжимают сцепление, и мотоциклу не хватает инерции залететь в точку баланса костера. Выжимать сцепление надо так, чтобы мотоцикл залетел за точку баланса, что позволяет продолжить движение правильной работы тормоза. В избежании жесткого приземления отпустите сцепление, когда мотоцикл дойдет до полуугла или ниже. И по необходимости добавьте газ, чтобы максимально снизить удар в вилку и руки. Костер – это сложный и опасный трюк, потому что грубая работа тормозом приводит к резкому опусканию мотоцикла. Костер – это эффектный трюк, который добавит агрессию и динамику в ваш фристайл. Костер – это важный навык, который улучшает контроль в вилли и выводит райдера на новый уровень.
Надеюсь, информация была полезной. Подписывайтесь на канал, чтобы смотреть новые видео первым.